Здравствуйте, уважаемая аудитория. Здравствуйте, Мурат. Здравствуйте, Айсулу. Я всех приветствую. Всем мира и добра. Здравствуйте. Хотелось бы узнать тему нашей сегодняшней беседы. Сегодня мы продолжим я бы даже не сказал, что это разбор, просто я стараюсь немножко рассказать об этой очень интересной книге, о которой уже много передач мы ведем, наши беседы, значит, «Тайные знания тибетских мудрецов». Вот, и сегодня я хотел бы продолжить говорить об этой книжке. Сегодня такой момент наступил, что оказалось, что мы уже просмотрели 3 тома этой книги. Ух ты! Да. И вот сейчас начинается 4-й том. Так вот, первые 3 тома, которые мы рассматривали, это были в основном описание самой экспедиции, где они побывали, с кем они встретились, описывали, стали свидетелями многих чудес, которые на их глазах происходили. Ну и всевозможные свои встречи. Ну и немножко там описывали, чем они занимались. А так в основном это вот как бы просто, можно было сказать, что записки путешественника, да, просто был опис. А вот начиная с 4-го тома, здесь уже конкретно книга написана так тезисно. Просто идут тезисы такие, тема и какие-то тезисы. То есть это уже будут не описания там его путешествий, то есть вот этой экспедиции, а конкретно чему они там научились, что они услышали. И он как бы это все подытожил, все эти знания, ну и сам составил как бы такие тезисно по темам разложил. И вот начинается с 4-го тома, вот он как бы делится с нами всеми знаниями, которые, так сказать, он зафиксировал от мудрецов. Вот, начинается все, такое короткое вступление, очень интересное, по поводу арийцев. Ну-ка, ну-ка. Да, ария, кто такие? Ария, арийцы и так далее. Вообще этот вопрос, конечно, остро встал, когда появился немецкий национал-фашизм, да, вместе с Гитлером, которые начали эту тему, так сказать. Ну и вообще сегодня можно сказать, что у многих в головах это вот вбилось вот это то, что вот арийцы это, значит, какая-то особая нация, нордические, там, голубые глаза, светлые волосы и так далее, да? Ну, Гитлер считал, что немцы это потомки арийцев, и это, так сказать, избранная нация. Вот. Но Гитлер не случайно как бы к этому пришел, потому что вообще тема арийцев, она возникла и так достаточно активно, и о ней начали говорить, начиная с XIX века. И в начале 20 века вот многие ученые, что-то все вот насчет этого говорили, поднимался этот вопрос. Ну и в конце концов, так сказать, Гитлер, он же вообще был заинтересован, его очень интересовали тайные знания. И известно, что он экспедицию соорудил из разных ученых, отправил их на Тибет. И, кстати, что Ананербе, по-моему, называлась, да? Ананербе. Да, чтобы они нашли вот эту Шамбалу, и вот что там какие-то секреты, и чтобы вот это все, так сказать,
Они привезли. Да, кстати, сегодня в YouTube даже можно увидеть видеосъемки этой экспедиции, как они там приехали в Тибет, как они достигли, там действительно встречались. Не, а что удивительно, сам-то Гитлер под описание арийцев не подходил. Ну, в принципе, да, вы правы. В Вот общем-то, это да. было очень удивительно. Он прям, там же рост, внешние данные. Ну и прежде всего он не был блондином, сам Гитлер. Он-то Ну не был да. блондином. Вот, но, так сказать, они эту идею провозгласили, и они хотели создать чистую расу. И вы знаете, это, конечно, у них это не было просто на уровне разговоров каких-то. Они же действительно из Европы, когда они захватывали европейские территории, вплоть до Украины, России, вот эти все территории, они же там выбирали всех девушек, блондинок, если была красивая девушка, блондинка, ее сразу высылали в специальные такие, так сказать, инкубаторы, можно сказать, где вот со всей Европы собирали таких женщин, блондинок, голубоглазых, и их, так сказать, оплодотворяли и создавали вот таким образом арийскую нацию. Ну, это так, к слову. А вообще, значит, Гитлера прежде всего интересовали тайные знания. Ну и вот, так сказать, он надеялся у тибетанцев узнать все эти знания. И оттуда, я думаю, вот этот его особый интерес к арийцам, он все-таки тоже играл эту роль, что вот он именно туда вот послал целую экспедицию, и вот именно там хотел, потому что вот он хотел найти эти корни арийцев, ну и как-то потом использовать в своих целях. Вот, так что вот эта тема арийцев, она вот именно у современного человека как бы вот именно под призмой вот этого гитлеризма в голове находится. Да? Подождите, в Тибете он искал арийцев? Да, Он корни. думал, что в Шамбале арийцы? Корни арийцев. Но он, я говорю, с одной стороны, он там тайные знания искал, а с другой стороны, корни арийцев, так сказать, чтобы иметь, ну, почву тоже для себя. Для того, он же создавал целую расу, поэтому ему нужны были тоже корни, неопровержимые доказательства и так далее. Ну и самое главное, что вот он надеялся, что там он найдет корни арийцев, и, естественно, все это он хотел связать, что прямыми потомками этих арийцев являются немцы. Естественно, все к этому шло у него. Ну и надо сказать, что, естественно, эта экспедиция, она была во многом утайнена, чего они, с кем они там общались, что они узнали, это все остается тайной, да, оставалось тайной. Да. Хотя вроде сейчас какие-то там выходят разные, появляется какая-то информация, что им все-таки удалось достичь Шамбалы, и они там действительно встретились с мудрецами. Нет, не может быть. Потому что наоборот, он требовал, а какой-то там молодой же ученый поехал. Я фамилию сейчас не помню. И он прям под страхом смерти же бедный отчитывался, что не находит. Да, но вы понимаете, эта же экспедиция была не единая. Там он все время туда высылал людей. На протяжении нескольких лет все время какие-то там ученые туда ездили, наводили контакты,
причем не просто, так сказать, наводили контакты, он же туда и, так сказать, большие суммы высылал. То есть эта экспедиция немецкая приезжала, они там, ну, просто покупали как бы местную власть на Тибете. Так в ваших источниках есть информация, что они дошли до Шамбалы? Да, в общем, они закидали деньгами всю эту власть местную. И в конце концов эта местная власть помогла им не сразу, естественно, это вот продлилось несколько лет, но наконец-то они добились того, что была организована тайная встреча, они достигли Шамбалы. И не только достигли, но там встретились с учеными, с мудрецами в Шамбале, заключили с ними пакт тайный на взаимовыгодных условиях. И благодаря этому получили тайные знания. И, кстати, вот это уже не секрет. Под конец правления Гитлера они же уже создавали летающую тарелку. Есть даже видеозапись, как они уже создали, и она даже вот чуть-чуть взлетела, но, так сказать, они не успели доработать это дело. Но они создавали летающую тарелку, но потом это все они вывезли и дальше продолжали. И известно, что они на Антарктиде, у них же тоже была там тайная миссия на Антарктиде. И там они создали эти летающие тарелки. И это тоже зафиксировано как факт. Потому что туда как-то американцы сунулись, американский флот. Вот, вылетели летающие тарелки и начали бомбить. И американцы ретировались, и с тех пор как бы туда не посылали больше никого. Потому что для них это было, ну, что-то необычное, понимаете. Нет, ну вот согласитесь, если бы эти летающие тарелки были не из области фантастики, почему бы их не использовать во время войны? Они не успели. Вот я же говорю, вот то, что в Европе они успели создать эту летающую тарелку, вот недаром вот до сих пор все знают словосочетание «вундерваффен», то есть чудо-оружие. Ну вот сейчас многие политологи, эксперты всякие используют это слово. Вот сегодня очень популярно это слово «вундерваффе», то есть с немецкого переводится «чудо-оружие». Так вот, Гитлер создавал чудо-оружие. Вот именно с одной стороны он создавал атомную бомбу, летающие тарелки, и они уже тоже первые создали сверхзвуковые самолеты и ракеты Фау-1, Фау-2, которые он испытал. Он же выпустил ракету, она долетела до Англии. То есть это никто не имел таких ракет, которые летали бы так далеко. Вот. А он же испытал, и ракета полетела, так сказать, достигла Англии, все, так сказать. Вот это было его вундерваффе. Поэтому он не сдавался, хотя уже, так сказать, советские войска уже вступили на немецкую землю, а Гитлер по-прежнему не сдавался, ведь он отчаянно сопротивлялся, хотя было уже давно понятно, что война проиграна. Так вот, он именно надеялся на то, что он успеет, вот, или будут эти созданы в большом количестве летающие тарелки, или вот эти ракеты Фау-2, которые могут до Москвы долететь, выпущенные из Берлина. Вот. Ну и с другой стороны, атомная бомба. Он до последнего на это надеялся, что вот это все будет.
Вот, но не успел. Не успел. Так что вот есть сведения конкретно насчет летающих тарелок, что вот эту информацию они получили от тибетских мудрецов о том, как создавать. То есть у тибетских мудрецов вся эта технология была. И они, так сказать, А чем можно взамен... было подкупить тибетских духовных мудрецов? Вот это остается пока что тайной, загадкой, непонятно что. Но при этом ясно одно. То, что тибетские мудрецы ему это дали, это, естественно, была, ну, скажем, 1/100 тайных знаний из того, что они знали. Причем они поделились самым таким элементарным. А действительно такие, по-настоящему тайны они не раскрывали. Но для Гитлера даже это было уже очень много. Летающих тарелках, ну, в то время, понимаете, там, какой бы это произвело, если бы они действительно выпустили на, так сказать, театр военных действий, вот вдруг появились бы летающие тарелки. Понимаете, что бы произошло? Поэтому для него это уже было очень много. Вот, но они вот, так сказать, маленькую толику им раскрыли. За это я не знаю, что получили, это вот остается пока тайной. Но какие-то вот уже свидетельства появляются того, что вот эти летающие тарелки, это было благодаря вот этим связям с мудрецами. Да, но возвращаясь все-таки наша тема арийцы, возвращаясь к корейцам, конечно, эта тема интересовала не только Гитлера, она интересовала многих до Гитлера и после, и до сих пор. Всех интересует эта тема, хотя бы потому, что, например, генетики очень активно этим вопросом занимаются последние, скажем, лет 20. Большой интерес. То есть генетика сделала большие шаги в своем развитии, и сразу их начало интересовать опять этот вопрос арийцев на первое место. То есть генетики исходят из того, что арийцы это какая самая древняя нация на Земле? Вот это и есть арийцы. У генетиков такой подход. И сейчас интересную вещь скажу. Как-то мне попалась одна публикация, которая, значит, говорила о последних научных достижениях этих генетиков, где они смотрели, значит, кто больше всего в процентном соотношении соответствует арийцам. Я знаю. Кто? H1. Кыргызы. Да, то есть R1A1. Да. Да? Ну вот, да, получилось, что на первом месте оказались киргизы. R1. R1. Да, R1A1. Я почему-то думала H. Не, R1A1. А на втором месте, знаете кто? Кто? Поляки. И я вот это, меня это очень, я почему у меня это в голове осталось, меня это очень удивило, потому что я родился в Киргизии, живу в Польше, да, и вот получилось, что как бы самая древняя нация, получается, вот киргизы, на втором месте поляки. Значит, еще одно доказательство того, что, наверное, в Польше я не просто так оказался. Интересно все-таки, почему люди так заинтересованы этим вопросом?
Ну, генетиков, понятно, их это интересует, они хотят добраться до корней. Кто Нет, ж, генетики какая... бы уже до ней бы добирались, это бессмертие, мне кажется бы. Что? Лучше бы добирались до какой-нибудь формулы бессмертия, чем до корней. Не, ну, генетики, у них разные направления. Есть генетики, которые этим занимаются Просто бессмертием. после вот этих всех националистических всяких этих, когда вопрос о чистоте расы становится, очень неприятно. Нет, генетики как раз таки они этим не занимаются, там частота рации, это уже, так сказать, политики используют какие-то вещи. Генетики, они просто занимаются своим делом, поэтому тут претензий к ним особенно предъявлять нельзя. Кто-то занимается вот в области бессмертия, кто-то там в области здоровья, а кто-то действительно вот хочет, так сказать, посмотреть, где же все-таки были древние люди. Что вот абсолютно точно доказано, что самые древние вот эти арийцы, так сказать, они жили на территории Средней Азии. Оттуда все пошло. Потом, значит, часть пошла в сторону Индии, часть в сторону Персии. И вот больше всего было распространено потом уже в Индии и в Персии. Вот. Но, так сказать, начало это вот Средняя Азия и вот как раз там, где вот киргизы и обитали. Но вот что интересно, я Польшу тоже не зря упомянул. Понимаете, получается так, что киргизы и Польши и поляки, они вот, по идее, должны быть очень близки, да? Это больше всего, так сказать, у них общего с арийцами. Хотя считается, что вот киргизы и казахи – это вот братские народы, язык очень похожий, традиции, все вроде бы мы почти как один народ с казахами, да? А в генетическом плане оказывается, что между нами большая разница, между киргизами и казахами. Понимаете, у казахов там присутствует где-то в районе 20% всего лишь от арийского генетического кода. В то время как у киргизов больше 60, почти 65. Удивительно. Понимаете, а у поляков 57. Угу. Казалось бы, где Киргизия, где Польша, а в генетическом плане мы очень близки. А вот рядом казахи, а у казахов всего лишь где-то в районе 20%. А у немцев? У немцев где-то так же. 17%, что такое. Да. Вот. Так что, вы знаете, ну, мне кажется, что это я так просто привел к примеру, потому что эти вопросы вот именно последние 20 лет генетики изучают. И, кстати, вот среди них тоже много споров, так сказать, окончательного вывода еще нету. Конечно, там везде одни гипотезы. Да, поэтому мы будем смотреть, как это будет дальше развиваться. Но, возвращаясь к этой книге, в этой книге как раз-таки можно сказать так, что в текстах индийских, если говорить об упоминании вообще, кто такие арийцы, это вот впервые появились в индийских текстах. Они первые вообще об этом писали и так далее, и очень давно. Они называют ария, арийцев, да, ария. И в индийских текстах как раз-таки они не рассматривают арийцев как какой-то народ, как какую-то расу. Индийцы как раз-таки рассматривают вот, перевод с санскрита. Ариец означает культурный, утонченный, благородный. То есть ничего общего нету с национальным вопросом, с расой и так далее. То есть индийцы говорят, что арийцы – это прежде всего… Аристократ. Не аристократ, это прежде всего человек
образованный, воспитанный и так далее. Ну вот как, например, в Советском Союзе, когда мы жили, у нас было выражение «человек интеллигентный». Да? Вот это, можно сказать, точный перевод с санскрита, что такое ариец. Это вот в советском переводе это был бы интеллигентный человек. Поэтому я, например, рос в понимании того, что интеллигентный человек – это человек воспитанный, образованный, тактичный, умный и так далее. Да? Поэтому, когда я приехал в Европу, ну, я слышу, здесь тоже употребляют это слово «интеллигентный», я тоже там говорил о ком-то интеллигентный. При этом я вкладывал в это понятие как воспитанный, благородный. А в Европе, оказывается, слово «интеллигентный» означает только, что человек умный, и все. Никакого отношения к его воспитанию не имеет. Человек умный – это интеллигентный. Вот, поэтому вот тут надо тоже понимать вот такие вот вещи. И я поэтому здесь упомянул, что если вот смотрим на то, что означает слово «ариец» с санскрита, то вот ближе всего перевод интеллигентный в понимании советского человека. Так, значит, ариец это по сути дела не нация, а тогда откуда генетический код? Вот, поэтому вот я и говорю, тут очень важно понимать, когда мы в Советском Союзе употребляли интеллигентный, мы же не имели в виду определенную национальность. Да? Это любой человек может быть, любой народности мог быть интеллигентный. Вот именно так в Индии употребляли слово ариец. То есть они не вкладывали никакого значения расового. Вот. Дальше они пишут, в этой книге написано: в стороне арийцев люди заботились о культуре народа, о пути, ведущего к благородству. Поэтому там царило братство, настоящая любовь и уважение к каждому. И вот даже приводит пример. Аристотель молился, чтобы к нему пришел учитель из Индии и обучил его стать настоящим человеком, физически сильным, с утонченным вкусом, умом, а также нравственным. Вот так описывается в этой книге мудрецов и как мудрецы понимают, что такое ариец. И мне кажется, что вот такое отношение и вам, Айсулу, было бы ближе, да? Да, удивительно, но только получается, это слово стало нарицательным, а потом придали ему как бы значение нации. Да, это, понимаете, как Гитлер же использовал многие такие вот вещи. Точно так же я уже не раз говорил о том, что Гитлер использовал свастику. И свастика сегодня это уже что-то нарицательное, хотя свастика это старинный символ, он ничего не имел общего с фашизмом и так далее, правильно? Сейчас уже наоборот все уже знают значение, настоящее значение индийского знака свастика, что это движение. Да, но, понимаете, как бы распространил этот знак именно Гитлер. Да. И вы знаете, во многих странах он запрещен. В Германии запрещен, нельзя показывать. В России запрещен этот знак. Нельзя показывать. Ну, наверное, и у нас запрещен, просто я его не видела нигде. Так вот, понимаете, на самом деле это, как я сказал, этот знак появился много тысяч лет назад. И вот сейчас, благодаря, так сказать, немецкому фашизму, он стал запрещенный. Но мы еще об этом будем говорить. О том, что вот Гитлер очень много использовал каких-то старинных знаний, но он все это подгребал под себя. Вот.
Так что я думаю, что вот этот вопрос тоже был интересный насчет арийцев, чтобы, так сказать, показать другой взгляд. И на самом деле истоки, да, откуда вот вообще разговор об арийцах, потому что вот впервые упоминается именно в санскритских текстах, впервые индийцы об этом писали, и ни слова о расовости, о какой-то народности в них вы не найдете. Это вот именно как в советском понимании интеллигентный человек, это значит ариец. Вот, переходим к следующему моменту. И вот следующий момент очень интересный. 1 глава 4 тома. Как я сказал, тут уже идут просто тезисно. Тут уже нет никакого описания, где чего, просто идут знания, которые они получили. И вот это очень интересный фрагмент. Здесь говорится о белом братстве. Вы слышали о таком? Белое братство. Но приходит на ум это движение. Какое? Типа черная жизнь имеет значение, что ли? Ну это БЛМ, да? Да. Да. БЛМ в Америке. Но, кстати, это ничего общего не имеет с Белым братством. А с Белым братством имеет как раз вот во время ковида, когда вот локдауны, везде все было закрыто, но зато интернет был очень активный. Вот в интернете появлялось очень много информации, которая распространяла так называемые белые шляпы. Вы не встречались? Нет. Они очень много писали и по поводу этого вируса, и вообще много таких острых тем затрагивали, и вот, так сказать, скрывались под тем, что это информация от белых шляп, то есть белые шляпы. И, в общем-то, они позиционировали себя как, так сказать, движение позитивное. Ну, то есть, можно сказать, это филиал белого братства. То есть белые шляпы в Америке – это как бы филиал Белого братства. А вот Белое братство вот в этой книге описано. Это значит, Белое братство существует в мире на протяжении уже тысячелетий, работает для мира и спокойствия. Где оно существует? Что делает? Где базируется? Так, существует 216 групп во всем мире. Так. Но надо учитывать, что это было написано 100 лет назад. 100 лет назад существовало 216 групп во всем мире. Каждая ячейка имеет ядро, которое окружено 12 ячейками. То есть вот 216 групп, каждая группа имеет, то есть каждая группа это такая ячейка, где есть ядро и 12 ячеек вокруг. То есть это четко все организовано. Значит, белое братство, белые братья – это люди, ведущие высоко нравственный образ жизни. Все группы взаимодействуют между собой, активно распространяя мир и просвещение. Вот. И теперь конкретные примеры они тут приводят. В начале, ну, они как бы последние примеры приводят того, что вот происходило 100 лет назад, что было важного. В начале 20 века Лига народов, то есть это современная ООН, да,
Раньше она называлась Лига народов. Ну, Поначалу была инструментом Белого братства. мгм. Но некоторые страны начали использовать эту площадку для своих корыстных целей. Ну и в конце концов Лига наций распалась из-за этого. И тут вот это интересно дальше. Однако в будущем похожая организация вновь вернется под руководство белых братьев. То есть в будущем, я думаю, что вот это будущее как раз вот сейчас наступает. Я думаю, в скором времени будет создана подобная организация. Вот сейчас уже очень много претензий к ООН. Люди говорят, что надо реорганизовать эту ООН. Кто-то говорит, вообще уже надо распустить. Она не выполняет своих функций. Так что я думаю, вот этот момент, когда ООН действительно не выполняет, значит, может быть, что-то новое надо создать. И вот будет создана новая организация, которая заменит ООН, но уже будет под предводительством, под руководством белых братьев. Дальше они приводят пример тоже. Вот в Индии ярким представителем белого братства был Ганди. Интересно, да? Который боролся за независимость ненасильственным путем. Слушайте, там просто вот в древних текстах так всегда все иносказательно, что в принципе как лекало может подойти к любой жизненной ситуации. Вот, допустим, у нас, вот взять, да, Белое братство в любой стране, запросто может быть Академия наук. Почему нет? Может быть. Ну да. Да. Причем любая организация может быть. Не Нет, только... именно интеллектуальная. Или Академия наук, где сборище ученых там, или там, ну, вот что-нибудь такое. Почему? Вот, филармония, оперный театр тоже могут быть носителями идеи Белого братства. То есть любая организация может быть. Кстати, они об этом тоже и пишут дальше. Это же еще не конец. Кстати, дальше тоже очень интересный пример. Ну, то есть вот если брать Ганди, мы знаем, да, что он все-таки Ну в да. конце концов добился успеха именно ненасильственным путем. Они наконец-то, Индия стала свободной страной от колониализма. Вот, а дальше тоже интересный пример, который меня очень заинтересовал, например. Лев Толстой был выдающимся деятелем Белого братства. Он все время сотрудничал с центральной ячейкой. Понимаете, Лев Толстой вот, был выдающимся деятелем. Я, кстати, я всегда говорил, что еще когда разбирал Гёте, Фауст или Булгакова, Мастер и Маргарита, я уже тогда говорил, что крупные писатели, вот в том числе и Гёте, и Булгаков, Пушкин, они все обладали тайными знаниями. То есть кто-то их просвещал. И надо понимать, что вот здесь, например, откровенно называют имя Лев Толстой. Я думаю, что, по всей видимости, Гёте тоже принадлежал к Белому братству, так же, как и Булгаков, Пушкин. Они все, так сказать, были связаны с Белым братством. Вот. Тут смотрите как. Белое братство себя не афиширует, предпочитая оставаться в укрытии, чтобы не подвергаться опасности со стороны темных сил. Вот поэтому я и говорю, что какая-нибудь академия наук может быть, потому что, видите, они до сих пор все время оставались в тени, то есть в укрытии. Почему? Ну, я вот говорил, что на протяжении больше 10 тысяч лет миром управляли темные силы,
Поэтому темные силы везде, так сказать, шли их нити, везде в руководящих органах. Они, так сказать, захватили, то есть они таким образом власть держали. Вот. Но на протяжении всего этого времени, видите, существовало Белое Братство, которое не явно, а с укрытия противостояло этим темным силам. До поры до времени. И вот здесь тоже пишут. Грядут времена, которые уничтожат современную политику. Помните, это 100 лет назад было написано. Грядут времена, которые уничтожат современную политику. Я об этом тоже говорю, что скоро мир изменится сильно. Движение за мир станет также духовным пробуждением народов. Тихо и незаметно эта тенденция будет разрастаться и охватывать весь мир. Я думаю, что вот мы как раз подошли к этому моменту, что... Вот только слово «тихо» и «незаметно» не подходит. А так, да, подошли. Нет, почему? Тихо и незаметно ж подошли мы к этому. Ничего себе тихо. Сколько войн, сколько землетрясений. Не, имеется в виду тихо, незаметно, что вот это белое братство разрасталось тихо и незаметно. Так что темные силы даже не заметили, насколько это движение стало глобальным. А вот благодаря интернету мы сейчас видим, что это движение действительно глобально. И в этой книге тоже поясняется, что, во-первых, Белое Братство – это не какая-то организация, где там, так сказать, кто-то тебя принимает, там надо сдавать какие-то тесты и так далее. Нет. Каждый может принадлежать к этому братству или считать себя. Достаточно просто вести такой образ жизни и делать добрые дела, уже можно принадлежать Да, к этому. я тоже так подумала, что, скорее всего, ядро Белого Братства, оно виртуальное. Нет, имеется в виду, что есть люди, которые координируют важные вещи, но при этом как бы Белое Братство, оно открыто, каждый может принадлежать. Но вот есть конкретные группы, ячейки, туда, конечно, уже принимают людей, которые готовы. Ну вот, например, появился Лев Толстой, он же себя сначала проявил как писатель, как гуманист. И вот когда он уже проявился, что видно было, что это человек, который стремится в позитивном направлении, я думаю, с ним связались белые братья из этой тайной ячейки. И где-то ему тоже помогли и так далее. То есть конкретные люди вот из этой ячейки, они связываются с людьми, которые уже себя проявили в чем-то. Поэтому теоретически каждый может считать себя белым братом, просто совершая какие-то добрые дела. И в какой-то момент его дела будут замечены, и обязательно к нему обратятся белые братья. И не только обратятся, они, естественно, помогут ему и дальше осуществлять эту деятельность, но, так сказать, уже такой белый брат будет не самостоятельный, а иметь поддержку. А как тут сказано, белые братья, они везде, во всем мире, во всех странах присутствуют. И если раньше они были в укрытии, то вот сейчас наступают времена, когда постепенно они начинают уже проявляться. Хотя по-прежнему еще ни одна ячейка явно себя, так сказать, не проявила, не провозгласила, что вот мы белые братья. Видите, но они есть, они существуют.
эти ячейки. Так что вот эти многие позитивные процессы, которые произошли, пока мы еще не знаем, но потом в будущем, я думаю, может оказаться, что за ними стояли именно белые братья. То есть я уверен, что многие вещи благодаря ним были совершены. Многие позитивные вещи. Так что до этого в наших беседах так было, что я часто рассказывал, касался темных сил, о том, какие они методы применяют, о том, что они обладают тайными знаниями и так далее. Но вот сейчас наступил момент, когда тоже мы коснемся, так сказать, тех, кто противостоит темным силам, это вот белые братья. И белые братья тоже обладают тайными знаниями. Прекрасно владеют этими тайными знаниями и знают все, как делается. Другое дело, что до сегодняшнего дня они вынуждены были быть в укрытии, но я думаю, что вот вскоре это будет все более явным, и их деятельность будет более заметна, потому что все к этому идет, и, как я сказал, последние события показали, что все, темные силы потерпели крах, и теперь уже позитивные начинают доминировать. Недаром российский министр иностранных дел Лавров ввел понятие уже несколько месяцев назад, я об этом говорил. Западное меньшинство. Сейчас уже часто применяют и другие политики вот это выражение «западное меньшинство». То есть недавно еще западные политики говорили, мы как бы весь мир, они подразумевали, вот весь мир там, это значит вот то, что сказал Запад, это был весь мир. То сейчас уже было, вот Лавров сказал, что весь мир, то есть раньше, чем был весь мир, это западники, вот западное меньшинство. Теперь это западное меньшинство, потому что весь мир это вот то, что постепенно объединяется вокруг БРИКС. И вскоре очень многое поменяется в этом мире. Вот Индия уже изменила свое название. Вы знаете, что Индия теперь уже не называется Индией. Что-то я такое читала. Подождите, каким же оно стало? Какое новое название? Барата. Как? Барат или Барата. Да, потому что в интернете там все на ура не встретили, конечно, потому что Индия, оно как бы у всех запечатлилось, Индия, сказка. Да, но для них имеет большое значение именно вот это новое название, потому что для индийцев это особое слово. Они Значит, уже прям по-настоящему поменяли, да? Да, вот сейчас же был саммит двадцатки, то есть Г20, он проходил в Индии. И в Индии премьер их, Моди, сидел там, они же везде сидят, и у них везде вывески «страна» какая. Так вот, где он сидел, там была как страна написана не Индия, а именно Барата. А и индусы теперь как будут называться сами? Не знаю, баратцы или... Баратцы, да. Для них это вот бараты, это что-то вот священное. Так что для индийцев это слово имеет особое значение, и я думаю, как раз индийцы приветствуют вот эту смену. Прикольно. Понимаете? Я что-то Да. сколько было в интернете, я что-то внимания особенно не обратила. Да, вот, в общем, да, все меняется, все, так сказать, и вот этот саммит Г20 сейчас прошел, который обычно проходил так, что там была доминация Запада, они потом принимали какую-то резолюцию в конце, и, как правило, это было под диктовку Запада. И вот сейчас впервые в этом году этот саммит
закончился крахом для Запада, потому что их повестка не прошла. Большинство стран сказали нет, мы хотим другую повестку принять. И не согласились с Западом, так что, причем туда Байден лично прилетел на этот саммит. Вот, он настолько, так сказать, разозлился, что досрочно покинул этот саммит. Понимаете, уже все. Этот саммит показал, что Запад перестал уже фактически, это вот было впервые показано, что Запад уже не доминирует и уже не может со своей повесткой диктовать остальному миру. Так что Г-20 приняла другую резолюцию, не продиктованную Западом. Вот, так что вот первые изменения уже пошли, все. Уже, так сказать, на таком форуме Г-20, который показательный, за которым, в общем-то, весь мир тоже следил, вот уже первые, так сказать, явные вещи произошли, которые свидетельствуют о том, что все, доминирование Запада закончилось. Об этом я говорил давно. Что все к этому идет, и сейчас уже просто можно констатировать как факт свершившийся. До этого все к этому шло, а сейчас уже наконец это уже свершившийся факт. Так что все, если этот факт уже свершился, значит последующие события в мире будут идти совершенно по другому пути. И что будет, сейчас трудно сказать, но то, что абсолютно понятно, тенденция, она будет идти в позитивном русле. Это понятно тоже абсолютно. И я думаю, вот как раз-таки постепенно белые братья будут активизироваться. Вот. Да, и вот, например, вы, Айсулу, можете, так сказать, присоединяться к этому движению к белым братьям. Не только присоединяться, вообще можно в Киргизии создать ячейку Белого братства и с вами свяжутся. Это так не делается, я так думаю. Почему? Именно так и делается. Говорят, к готовому приходит мастер. То есть да. человеку, которому готов, должен прийти человек и сказать: вот я белый брат, беру тебя свою. Нет, когда мастер увидит, что вы готовы, он к вам придет. Да. А чтобы он вас увидел, вы должны себя проявить. То есть создаете ячейку, делаете добрые дела, и мастер вас увидит. Вот так вот это делается? Конечно, вот так это действует. Да. Понятно. То есть сначала надо себя проявить, потому что иначе откуда мастер будет знать, что вообще вы существуете? Понимаете, как? У мастеров и так много дел, они все время курируют те ячейки, которые уже существуют. Естественно, они всегда рады, если появляются новые. Знаете, такое ощущение, что мастер, который там в основной ячейке находится, он обладает четырехмерным осязанием. То это есть, да. Да, это потому что не обязательно там проявляться, там что-то, он придет другим путем. Да, кстати, и мудрецы тоже говорят о том, что, например, белые братья, они не обязательно помогают чисто вот физически, они с вами встречаются. Нет, белые братья, они очень часто, особенно когда вот раньше, когда они должны были более сохранять вот это, как называется, да, ну, инкогнито, ну, вообще должны были, ну, действительно очень следить, чтобы, так сказать, не проявлять себя никоим образом. Эти мастера, они очень часто помогали просто ментально. То есть они замечали каких-то людей, которые были склонны к позитивному
к позитивной деятельности, вот они во время сна просто приходили к нему и вкладывали нужную информацию. И вели его таким образом. Не то, что там один раз вложили, нет, все время следили за ним и, так сказать, незаметно даже для этого человека. А вполне возможно, что и общались. Почему Нет, очень часто физического общения не было. И об этом сами мастера говорили, что они очень часто физически не общаются, потому что для них тоже проще ментально, и они гораздо больше могут сделать ментально, ну, даже чисто по времени, потому что им тогда не надо преодолевать какие-то огромные расстояния, куда-то ехать. Нет, ментально они же могут и ментально заговорить. Да, да, вот они во сне и общаются. Угу. Во сне общаются. Я помню, у меня не раз были такие контакты, когда во сне я общался, и я помню, что вот это общение, оно было иногда таким, это была такая жаркая дискуссия. То есть это не было какое-то простое, скажем, я сижу, слушаю и все. Нет, иногда это такие дискуссии, там спор такой достаточно острый происходит. То есть это очень активное общение. И я помню, когда я просыпался, у меня такое ощущение было, что то есть это было как бы настолько наяву, что я продолжал еще, так сказать, дальше аргументировать, да, какие-то вещи. Такие сны, они очень яркие, они, ну вот как наяву. И иногда даже я лучше помнил эти сны, чем, например, какие-то события, которые происходили наяву. Они, мне кажется, потом даже это сравниваются с событиями наяву. Ну, я имею в виду сон и события наяву, потом раз и сравнялись в воспоминаниях. Вы имеете в виду, если о чем-то речь была, что потом это проявляется? Нет, вот просто-напросто, когда бывает такой сон, который несет как бы под собой какие-то, ну, необычный сон, скажем так. Вот. Он, то есть, это твой осознанный сон. Ты там ведешься как будто бы в реалиях. А потом, когда какое-то время проходит, ты про него вспоминаешь просто как событие из жизни. Реальное событие из жизни было. Ну да, это, так сказать, я вот сказал, что иногда даже я эти сны лучше помню, чем какие-то реальные события, да? Но при этом, естественно, я никогда, то есть у меня не бывает такое, что я теряю вот эту нить, что все-таки это не была реальность, да? Потому что если теряет эту нить, ну, это уже говорит о том, что там это первые, так сказать, может, моменты шизофрении начинаются, когда уже человек не понимает, где реальность, а где сон, да? Это опасный момент. Вот. Я абсолютно сознательно говорю о том, что иногда вот эти сны, они гораздо более, так сказать, у меня в памяти остаются, но при этом все равно я четко осознаю, что это был сон. Ну, понятно, но просто он же тоже входит потом в ваш кладезь воспоминаний. Он был. Но это не только кладезь воспоминаний, это прежде всего очень часто в этих снах я получал очень много знаний. Да, вот. И, тоже очень много что дает. Вот потом откладывается, в знаниях было и все. Я даже как-то говорил о том, что но было так, что раньше я вспоминаю себя, например, в детстве, вот как только я научился читать, я очень много читал. И как раз вот там, где школа, где я учился, в это время построили такую красивую новую библиотеку, прямо рядом с нашей школой. Поэтому я все время туда ходил, брал книги, читал. То есть все детство я читал. И сколько, если я помню, я всегда очень много читал. Прочитал я не знаю, сколько книг в своей жизни, тысячи книг разной литературы. Книголюб был.
И вот в какой-то момент, лет 20 назад, я перестал читать. Я вообще перестал покупать книги, хотя раньше вот или в библиотеке брал книги, или все время ходил в книжный магазин, покупал. Вот. А тут раз и перестал читать книги. То есть у меня вообще пропал интерес читать. И я вот как-то об этом говорил, а интерес пропал потому, что вдруг я начал получать много информации, гораздо более интересной, чем в книгах. И прежде всего во время сна. Я начал получать столько информации, что мне потом, иногда вот в течение одной ночи я мог получить столько информации, что мне не хватало месяца, чтобы обработать и понять всю эту информацию. И, естественно, в этот момент меня никакие книги не интересовали, потому что эта информация была гораздо более ценная, чем то, что я мог найти в книгах. И поэтому книги меня перестали интересовать, и вот лет 20 назад я как бы вообще перестал читать книги. Вот Да, я помню, когда... могу сказать, что вот последний раз я книгу купил, вот, наверное, лет 20 назад. С тех пор я ни одной книги не купил. Хотя, естественно, время от времени я что-то почитываю, или вот как эту книгу мы сейчас разбираем, но в основном это то, что я уже когда-то прочитал, с чего-то вспомнить, там еще раз прочитать и так далее. Но у меня нет такого, что я вот какая-то книга меня заинтересовала, и я вот хочу ее приобрести. Вот такого уже 20 лет не было. Все, что я сейчас читаю, это в основном то, что я уже читал когда-то, просто себе освежить память или еще что-то такое. А так, в принципе, вот вся информация, да, конечно, какая-то информация, скажем, свежая и так далее, это в интернете сейчас тоже я смотрю, это что касается там актуальных событий или там какие-то новые достижения в области науки. Это меня тоже интересует, это я смотрю в интернете. А в книги как таковые я перестал читать и покупать, потому что вот именно много информации получаю просто вот оттуда, и эта информация гораздо более интересная. И очень много времени надо обрабатывать, и когда, наконец, переварю эту информацию, естественно, стараюсь это как-то соотносить тоже с жизнью, вводить тоже в свой и быт, и в свою повседневную жизнь, использовать эту информацию. И, кстати, очень, очень помогает. И, во многом меня это изменило, как человека тоже. И все Я время... помню, когда мы с вами начинали со мной беседовать, первый вопрос был, откуда вы берете информацию? Потому что вы так говорите, как будто бы вот 100% уверен. Да, потому что вот эта информация, пока вот она вошла, и пока ее переваривал, она настолько как бы усваивается мной, что потом я уже даже иногда не знаю, что я получил, а к чему я сам пришел. Все настолько уже смешивается, потому что очень много я, естественно, сам тоже думаю, как-то соотношу или логически думаю, к чему-то прихожу сам тоже, да, но где-то потом уже теряется вот это, не знаю, вот это я получил эту информацию или я к этому пришел и так далее. Но одно ясно для меня, как бы эта вот информация, она прожита мною, да, я ее пропустил глубоко через себя, и если она вот мной прожита, она в этот момент как бы становится и для меня тоже правдой. Потому что если я вижу что-то, что у меня какие-то сомнения, эта информация как бы не проходит через меня. Она все равно отбрасывается. Потому что очень много, при этом я вижу информации, очень много сейчас лжи кругом тоже, очень много фейков, но это все не входит в меня, это все отбрасывается. Хотя я эту информацию вижу. Поэтому
я тоже вот это прекрасно понимаю, слава богу, что во мне как бы внутри остается информация, которая как бы истинная и которая нужна. А все фейки, они отлетают. Ну, хорошо, понятно. Вот, так что я думаю, вот эта сегодня тема тоже была важная, и, в общем-то, она касается всех, чтобы вы знали, что да, темные силы существуют, они ослабевают, но белое братство тоже всегда существовало, просто, может быть, многие об этом не знали и не ведали. Так вот, я хочу сказать, что к белому братству может каждый принадлежать. То есть это не обязательно идти куда-то записываться, достаточно просто делать добрые дела и уже тем самым принадлежать к белому братству. И оно расширяется, это движение. И даже вот сейчас благодаря интернету можно видеть, что кругом происходит на самом деле очень много хороших дел. В разных точках мира происходит очень много хороших дел. Просто если вы смотрите информационную ленту, то там об этом не пишут. В основном пишут только о каких-то негативных событиях, да, или вот если вы новости в телевидении смотрите, там в первую очередь освещают негативные события, или там какие-то пикантные из жизни каких-то известных людей и так далее. Особенно на Западе любят смаковать вот эти пикантные какие-то вещи из жизни известных людей, да. И вот это на первых полосах, как будто это что-то имеет какое-то огромное значение для мира вообще. Хотя это не имеет никакого таким образом, да, вот, стараются влиять на умы людей. Вот. А на самом деле, если покопаться, в интернете очень много можно найти такой информации неявной, но в открытом доступе можно найти тоже очень много хорошего, очень много полезного и позитивного, что происходит в разных точках. Так что я хочу сказать, что, например, я явно вижу, как позитивные силы набирают обороты, и вот это движение разрастается, становится все больше, и вот это постепенно действительно начинает охватывать весь мир. Вот не за горами многое поменяется. Вот и все, что я хотел сказать сегодня. Очень интересная была беседа. Спасибо большое, Мурат. Спасибо, уважаемый. Спасибо вам за беседу, и я желаю всем мира, добра, ну и позитива. Спасибо большое. До свидания. И вам всего наилучшего, Ису. Спасибо. Пока.